Ехал, не доехал. Засадил я был, ребята, свою машину в обочину канала, скажем так. Хорошо, соседи помогли. Выезжал, не рассчитал что-то, немножко габариты и ушел сюда. Вот у меня канала, бахнулся. Улочки узкие. Рановато колеса подзавернуло и утянуло меня в сторону. Чуть ли не на днище был сел. Но сосед проезжал, выручил на Санта-Фе, вытащил. Так что мир не без добрых людей. Спасибо соседям. Ну, ребят, веселье продолжается. Мало того, что застрял был на машине, так вот снежок поднял настроение еще больше. Завалилась моя теплица. Придется хорошенечко над ней, наверное, потрудиться, чтобы ее восстановить как-то или переделать. Как-то к ней, даже не доберусь. Не снял пленку на зиму. Тепличка легла. Теплица из металлопрофиля КНАУФ 2 года отстояла по красоте. А в этом году вот не выдержала напора снежного. Печалька. Снега намело хорошенько. Вон какой слой снега на крыше. Так что готовьтесь к зиме нормально, не как я. Как не скажу кто. Слово нехорошее. Фу, хорошие новости продолжаются. Уезжая с дачи в прошлый раз, забыл включить котел. В итоге приезжаю, а в доме всего лишь плюс 3 градуса. Практически замерз за неделю. Сейчас буду топить камин, пытаться прогревать. Заодно проведем эксперимент. За сколько по времени прогреется хотя бы первый этаж с плюс 3. Поехали. В общем, ребята, не без труда, но удалось мне растопить все-таки камин. Хотя еще не факт, конечно. Только свежие дрова горят. До сырых еще дело не дошло. Старую вагонку тут использовал для розжига. Так, время у нас... Блин, не посмотреть. Время у нас 12 часов. Придется поверить на слово. Негде показать. Камин разгорается. Должен, я надеюсь, уже гореть. Температура в доме 3,6 градуса. Будем смотреть. Да, стеклышко грязненькое. Отмывать надо все. Ну, уже как есть. Открываем все на максималке. Пускай горит. Разгорается. Так, насос включен, надеюсь. А то опять будет косяк. Так, и насос включен, и котел включен. Сейчас будет выключаться, думаю, котел при нагреве. Так, выставим желаемую температуру на 23 градусика. Ну, поехали. Эксперимент начался. Так, ребята, практически 1,5 часа камин уже горит. С полностью открытой заслонкой, шибером, сырыми дровами. Вот уже почти 1,5 часа камин в работе. На данный момент температура всего лишь плюс 10 за 1,5 часа. Радиаторы теплые, полы не включал. Пока что так. Кочегарит. Занимаюсь, делаю домик, кроватку, точнее домик.
Буду снимать дальше. Итак, у нас время 15:13. Каминчик горит. Температурка 15,7. Ну, то без 16 градусов. Получается, что с 12 до 3 за 3 часа дня температура поднялась в такую вот градусики. Так что сами судите, эффективно, неэффективно. Но при этом я скажу, что я не кочегарил. Занимался вот этим. Кроватку домик делаю. Если стоят вот активнее топить, я зашел, дрова уже были прогорели. Правда, вот в таком режиме вылетает дрова на улицу, капец. Прожорливая печь получается. Но расскажу вообще в целом, как у меня все устроено. Подключил я здесь водяной контур. У меня здесь радиаторы. И полностью вот по этому небольшому этажику 30 метров квадратных установлены, смонтированы, вернее, теплые полы. Так, в обычном режиме это все поддерживается вот этим вот электрокотлом 3-киловаттным, которого, кстати, вполне достаточно оказалось для отопления моего дома площадью, ну, без малого 70 квадратов. Первый и второй этаж. Здесь как будет одна комната, кухня-гостиная якобы, туалет. И на втором этаже 2 комнаты, одна 8, одна 14 метров. То есть суммарно 65, наверное, метров квадратных. То есть я как бы должен быть, по идее, минимум котел размером, точнее мощностью 6 киловатт, а лучше даже 7. Но у меня справлялся прекрасно 3-киловаттный. Единственный недостаток его, который для меня был, это опять же то, что много электричества поедал. И у меня выходило, если в режиме просто поддержания тепла в доме я оставлял обычно 10-12 градусов, чтобы держало, то выходило порядка, так если в долларах, да, ну 70 рублей, это, наверное, сейчас порядка 30 долларов. Наездами на выходные выходило где-то 130-140 рублей, то есть 60 долларов. А вот январь месяц мы тут с семьей практически были прожили, и выстрелило больше 200 рублей, то есть почти 100 долларов. Поэтому и было решено приобрести вот этот вот каминчик Метабел Ангара Аква. Смонтировал его своими руками, как смог. Может, где-то что-то неправильно, но как есть, так есть. Ну и в принципе пока что доволен. На прошлых выходных с семьей приезжали. С 11 градусов до 19 температура была поднята буквально за каких-то, ну, час 20, наверное. Ну, час-полтора. И дальше, ну, на второй этаж тяжеловато, тепло поднимается, утеплил перекрытие. У меня деревянное перекрытие, балки, внутри уложена минвата слоем, по-моему, 15 сантиметров я укладывал. И вот так вот тепло не проходит. Единственное место, куда может пройти тепло, вот это вот лестница, куда тепло может подниматься. А по лестнице этой не совсем-то оно и поднимается, как выяснилось. Буду дальше экспериментировать. Пока что хочу попробовать элементарно вентилятор поставить. Вот одна комната. Поменьше размером. Вот один радиаторчик здесь стоит маленький. Вот вторая комната. Чуть-чуть больше размером. Где-то здесь в районе 14 квадратов. И радиатор. Был маленький, но пока что так вот по колхозному выступает за подоконник. Планирую в дальнейшем переделать.
поставить ровно, перепаять надо будет. Не стал сезон этим заниматься. Поэтому подключил, в общем, этот самый. И вот сюда, чтобы тепло поднялось, уходит достаточно много времени. Чтобы второй этаж, в котором мы спим, в котором наша спальня находится, это вот детская, там своя спальня. Для того, чтобы здесь нагреть до 22 градусов, на первом нужно на кочегаре 30 практически градусов. Что, естественно, некомфортно. Есть мысли в полу просверлить отверстие, поставить вент-решетки. И надеюсь, может быть, таким образом будет подниматься тепло с первого этажа более активно сюда, на второй этаж. Так что такие вот дела. Ну, вот сейчас хочу попробовать этот вентилятор в работу. Запущу даже вот буквально сейчас. Даст он что-то, не даст, сомневаюсь, что он что-то даст. Но надежда на это небольшая есть. Вот так вот. Ну вот, зашел очередной раз, подбросил дровишек. Ну и решил спустя 4 часа 16:08 время посмотреть температурку. Ну, в принципе, видно. 18 градусов. До этого стоял здесь холодный камень. Не совсем правильно показывает. Здесь вот получше показывает правильно. Полы уже начали нагреваться. За это время уже тепленькие, приятно ходить босиком. Температура в доме может не совсем камильфо. Но уже нормально. Уже можно находиться. Уже не надо. Если поначалу только в обуви, в шапке ходил. Поэтому, в принципе, 4 часа практически с нуля до комфортной температуры. Не стараясь, я его дом подогнал. Поэтому, если кому-то будет интересно, задавайте вопросы. Может, сниму что-то подробнее, подрасскажу. Всем спасибо за просмотр. Всем хорошего настроения. Пока-пока. Ребята, вдогоночку еще решил одно видео. 16:28, 26, то есть буквально полчаса, даже еще не прошло после последнего. Каминчик выставил в режим длительного горения. Температура 21 градус практически. Вот на этом месте она как гораздо повыше чуть поставил. И поставил вентилятор все-таки на второй этаж, чтобы маслал. Может, что-то даст. В общем, такие вот дела. Все, еще раз всем пока. Пока-пока.